Всем привет, меня зовут Антон, занимаюсь каминами барбекю, находимся у меня в бане. И сейчас минус 20, январь. Хочу показать, как я делаю этот холодный пуск и что я для этого беру, для того, чтобы быстро и эффективно разжечь эту топку. Так, для начала я должен проверить, открыта ли у меня вьюшка. Скорее всего, она закрыта. А так как печь находится внутри, соответственно, вот дымоход, вьюшку я на зимний период закрываю, чтобы лишнее тепло не уходило. Потому что здесь все-таки сейчас не супер тепло. Вьюшку мы открыли. Открыли вьюшку. Значит, стекло я почистил в предыдущем видео, показал. И что я могу вам сказать? Свое наблюдение по поводу жидкости для розжига и розжига вообще всяких этих вещей. Я просто сейчас в последнее время совершенно не пользуюсь жидкостью для розжига, потому что имеется вот эта вот волшебная русская березовая кора. А точнее, тонкая ее часть без подслойной вот этой вот мягкой, как-то там она, наверное, научно называется, не суть. В общем, буквально вот я сейчас оторвал с одного полена, ну вот 4 куска вот этой вот щепочки, да. Этого вполне достаточно, чтобы эффективно зажечь наш с вами камин. Ну, у меня каминопечь. Вот. И что мы делаем? Там дрова сложены с небольшим промежутком. Промежуток где-то в районе 4-5 сантиметров. Я беру эту кору, делаю из нее вот такие вот штучки. Просто бросаю на поддувало. И делаю первый поджиг. Заметьте, у меня еще остались какие-то штучки. Для того, чтобы дальше поджигать. Вот, соответственно, первые какие-то кориночки эти я поджег. И дальше просто туда добрасываю. Напомню, это мы просто ободрали одну полежку. Но не всегда удается эффективно это дело отдирать. Вот. Так что этого вполне хватает. То, что кора и присутствующие в ней не масла, смолы, они очень хорошо и эффективно горят и способны разжечь даже сыроватые дрова. Конечно, дрова в моем случае сухие. Сырые дрова держать это грешно. И вот мы в итоге, открыв поддувало, зажгли вот эту кору, и кора дает, она просто как термоядерный реактор, она начинает намного лучше жидкости для розжига, потому что это длительный процесс, вот, и процесс с высоким выделением тепла из-за, повторюсь, присутствующей внутри коры смол. Сейчас стекло немножечко запотело, это еще оно не покрылось сажей, но в дальнейшем оно покроется сажей. Минусы коры, розжигом корой, то что она выделяет эту смолу, и продукты горения, они осаживаются на стекле, стекло засирается, ну, быстрее. Вот. Но разжигать жидкостью для розжига вместе с бумажками, это зачастую не так эффективно, и толстые дрова очень сложно поджечь с первого раза. Имейте